Что-то мне напоминает балет «Лебединое озеро». Птица есть, есть. Вода есть, есть. Птица белого цвета, белого цвета. Все совпадает. Единственное то, что это не голубка, это голубь. Потому что воркует. Хотя, я не знаю, голубки, может, тоже воркуют. Ни разу не слышал. На другой бачок решил лечь. Давай, давай, ложись. Солнце, воздух и вода – наши лучшие друзья. Солнце есть, есть. Воздух есть, есть. Вода есть, есть. Влажность повышенная. Просто спа процедуры какие-то. Слушай, я столько в ванной не лежу, сколько ты валяешься в воде. Вот жизнь у тебя райская. Голубятня двухкомнатная. Мебель цветом лунный свет. Шторы цвета мяты. Телевизор, музыкальный центр, видеомагнитофон, патефон даже, все есть. Вот тут я понимаю, чистка перьев. Влажная уборка практически. Птица, ты что, к полету готовишься уже? Ну давай, лети сюда. Птица, лети. Лети, давно не летал на кровать, лети. Давай, сделай облет территории.
Птица, тебя там не видно. Лети сюда. Лети. Снежок. Снежок. А, Снежок? Да я вижу, вижу, что ты чистоплотный. Чё? Молодец. Вчера Оля пропылесосила, все, полы помыла. Ты сегодня сам помылся весь. Чтобы она не ругалась, что тебе перхоть сыпется. Молодец, молодец. Москва звонит зачем-то. В Москве мы не отвечаем. Птица, ты что, прилег позагорать? Ну, вообще красавец, конечно. Нашел место на солнышке, да? Солнышком прогретое. Лежим, загораем. Красавец, красавец, конечно. Сейчас тебе песочек сделаю. Подлетишь сюда? Вот прям жаль прерывать твою идиллию. А мне ж надо и по делам сходить. Я же не могу все время только тебя снимать. Снежок, иди сюда. Тут тоже солнышко есть на кровати. Иди сюда. Снежок. Снежок. Наглючий, наглючий. Я, конечно, могу тебя пойти спугнуть, но это уже будет как бы неправильно. Это будет спровоцированный полет. Я хочу, чтобы ты сам полетел. Вижу, что ты не хочешь. Ладно, выключаюсь.